Продолжаем. На этой неделе, 6 февраля, Национальный банк впервые за полтора года понизил курс гривни по отношению к доллару. Украинцы давно привыкли к прежнему официальному курсу. Он был 7 ,99 гривен 99 копеек за доллар. Он не менялся с 9 июля 2012 года. Но уже с декабря прошлого года началась ощутимая девальвация национальной валюты. В среду курс в обменных пунктах даже ненадолго пересек психологический барьер 9 гривен за доллар. А в четверг НБУ объявил новый официальный курс национальной валюты. 8 гривен 70 копеек за 1 доллар США. Практически сразу же было объявлено о временных мерах по стабилизации валютного рынка. Чтобы сбить начавшийся был ажиотаж, введены ограничения на покупку иностранной валюты на межбанковском рынке, ограничен вывод валюты на счета в зарубежных банках и так далее. Уже в пятницу официальный курс вернулся на отметку 8 гривен 53 копейки. Но Остается вопрос, что происходит с национальной валютой и чего ждать. Материал Геннадия Вивденко. Это уже само по себе экстраординарное событие. Глава Нацбанка крайне редко появляется перед прессой. Он делает заявление относительно экстраординарных событий на финансовом рынке страны. Игорь Соркин считает, что меры, предпринятые НБУ, уже привели к некоторой нормализации положения. Мы уже зараз очекуем, учитываем и відчуваємо первые позитивные ознаки ринку. У разі поліпшення ситуації ці тимчасові заходи будуть скасовані. В распоряжение подробностей недели попал документ, в котором описаны эти временные меры. Это постановление номер 49, оно уже вступило в силу. В нем, по сути, говорится о чрезвычайно жестких методах подавления спекуляций на курсе гривни. Разными способами ограничивается вывод валютного капитала за границу. В частности, гражданам запрещено делать переводы за рубеж на сумму более 50 тысяч гривен в иностранном эквиваленте, чаще, чем раз в месяц. Это если нет уважительных причин, лечения, обучения и тому подобное. Бизнесу запрещено вообще инвестировать за рубеж. Валют. А для предприятий будет покупаться на рынке только на шестой день после оформления заявки. После заявления Соркина следует совещание с представителями самых крупных банков страны. Финансисты выходят в прессе спустя час банковская система после внедрения вот этих новых инструментов будет более стабильна чем она была до сегодняшнего момента то есть банки получают больше инструментов планирования своих денежных потоков своей ликвидности и таким образом стабильность и надежность банковской системы безусловно повысится причина новации резкое падение курса гривни впервые за пять лет в чем причины Правительство на минувшей неделе заявляют валютные паники есть политическая составляющая Политическая нестабильность, тисне на ринок готівкової валюти. Є напруженість. Попри відсутність економічних підстав для цього. Каждый зайвый день противостояния и идти на компромиссы ослабляют нашу державу на самперед экономично. Итак, есть ли связь между политикой и курсом американского доллара гривне? Первые силовые действия на Майдане и попытка штурма администрации президента. В начале декабря доллар дорожает на 6 копеек. После неудавшегося разгона Майдана 11 числа на валютном рынке снова напряженность. Подписание договоренностей с Россией доллар возвращается туда, где он был весь прошедший год. Но акции протеста продолжаются и доллар растет. После событий на Грушевского курс уже за 8.40. Вот здесь отставка премьера, и Россия заявляет, что приостанавливает кредит. Курс в последующие дни зашкаливает за 9 гривен. Лишь к минувшей пятнице национальная валюта стала немного укрепляться. В главном финансовом ведомстве страны считают, что еще одной причиной девальвации стали негативные ожидания. Их якобы подогревали те, кому выгодно было сыграть на курсе. Это люди, которые всегда были, это их бизнес. Это бизнес. Вони завжди будуть шукати новосний фон. Привід для того, щоб формувати очікування, коливань. Якщо привід знайдений, а привід може бути різний. Ваше невдале повідомлення з моєї прес-конференції чи заява когось з представників влади, це може інтерпретуватися як привід для збудження опасінь, очікувань і так далі, тому подібне. Вот один из примеров. Перевод статьи влиятельной Financial Times. Первоисточник гласит, за месяц резервы НБУ в 20 миллиардов долларов сократились на 1,3 2 миллиарда. Один из интернет-сайтов, заработавших популярность на новостях с Майдана, пишет в перепечатке. Сейчас резервы составляют от 1,3 до 2 миллиардов долларов. То есть резервы НБУ якобы сократились в 10-20 раз. Всего одно слово и готова причина для паники. Он столкнулся с природой опасений и плохих предчувствий людей только сейчас, со страхом, экономической разрухи, потери ценностей. Обострение ожиданий в обществе происходит сейчас. Два года назад он невольно все это и описал. На картинах Ивана Хевренко разруха на Майдане, Софиевской площади, Владимирской горке и Подоле. Сцены напоминают обстановку нынешних акций протеста, узнаются образы активистов. Только тут они откровенно вооружены. Угадываются и те, кого сейчас принято называть экстремистами. Два года назад первая выставка прошла незамеченной, сейчас шквал внимания и обсуждений в соцсетях. Серию этих картин уже назвали «Апокалипсис по-киевски». У меня как бы так сказать, есть такое алиби, что это все было создано два года назад, а естественно на фоне последних событий в Киеве и вообще. Мне не хочется спекулировать на этом всем. Картина это своего рода сигнал. Художники и люди творческие они более остро ощущают на подсознательном и эмоциональном уровне экономические какие-то составляющие да, жизни, социальные вопросы. Художник хотел пофантазировать на тему постиндустриального общества. Получилось, изобразил страшный сон украинских бизнесменов и обывателей на почве последних событий. Он сетует сам не в восторге от первых параллелей в реальной жизни с собственным творчеством. И семья, дети. А импортные товары уже начали дорожать. На минувшей неделе зарубежный бензин, его на отечественном рынке почти половина, дорожает след за долларом. Подорожание на сейчас происходит только по причине роста валюты. Если валюта будет продолжать расти, то есть бензин будет адекватно соответствовать этой цене, пропорционально. Компаниям это плохо, потому что у людей денег-то больше не стало, у людей наоборот покупательная способность падает. Также на неделе о повышении цен заявили сети интернет-магазинов, торгующих импортными товарами. Речь идет уже о возможной инфляции. В страну очень много ввозится импорта. Основные позиции ⁇ нефть и газ, оборудование, бытовая химия, импортное продовольствие, автомобили. Есть опасения, что цены на все это могут пересчитать в связи с девальвацией. За 11 месяцев прошлого года Украина купила на 12 миллиардов 600 миллионов долларов больше товаров, чем продала. Банкиры после совещания с главой НБУ надеются, что девальвация гривни станет толчком к развитию национального производства. Соседние страны, основные торговые партнеры Украины, успели девальвировать свои валюты в прошлом году. Россия, Турция, Польша, Беларусь и Евросоюз. Теперь их товары у нас стоят дешевле. Значит, они конкурентоспособнее, чем украинские. Сейчас мы решили, наконец-то, рано или поздно, но ну, мы это сделали, своевременно и своевременно это очень не обсуждали. Это произошло. И, и, и мы надеемся, что через вот это вот изменение мы действительно увидим уже реакцию экономики отдельных субъектов. Реакция экономики беспокоит и художника Ивана Хевренко. Ценители изобразительного искусства, по его мнению, возможно, лишь в преуспевающей стране. Любая форма искусства, вот это, на мой взгляд, это зрелище. И оно будет актуально тогда, когда у людей будет хлеб. В замыслах художника еще две картины, на сей раз без апокалиптической тематики о жизни, намекает Иван. В обменных пунктах в то же время курс гривни немного укрепился. Геннадий Вивденко, Мариана Бурякова, Сергей Дубинин. Подробности неделям. Телеканал Интер.